Теренчес из Роттердама, она включается. Это руководитель общественной организации ⁇ Ковор ⁇ Ольга живет в Голландии уже 25 лет, и их организация занимается защитой прав русскоязычного населения, реализует культурные и образовательные программы. Вот, Ольга, как Украина проводила агитацию накануне референдума? Вот вы наблюдали, как это вообще все происходило? Ну, если честно говорить, происходило это не очень, э, не очень хорошо, то в каком плане не очень хорошо, это проходило э, исходя из менталитета украинского. А у голландцев немножко другой менталитет, и э, поэтому они не всегда и не очень хорошо это воспринимали. Э, организаций в Голландии, вот украинских и проукраинских очень и очень много. Э, и э, очень многие из этих организаций занимались... Э, продвижением Украины попыткой каким-то образом повлиять на настроение настроение голландцев, в основном настроение голландцев сейчас здесь антиевропейские, против, не только против Европы, сколько против Европейского Союза. И вот этими настроениями воспользовалась группа, которая называется «Хейнстайл». Им удалось собрать необходимое количество голосов для э, того, чтобы можно было провести референдум. И вот э, на этой основе они использовали эмоции э голландцев для того, чтобы вести кампанию против. Что касается кампании за, то она была... Велась... Э, исходя из менталитета украинского и э, в основном была направлена, к сожалению, к великому сожалению, на украинцев, проживающих в Голландии. Ольга, я секундочку, Ольга, говорила. Ольга, секундочку, да? вы будете на линии, просто вот последние данные появились, и вы продолжите. А я как раз хотела сказать про данные последние, потому что 10 минут назад в секунду появился явка 29%, из них 36% «за» и 64% «против». Это 12 минут назад, в 9 часов, было объявлено по голландским новостям с оговоркой, что это эксипул, поэтому данные могут быть как выше, так и ниже. Да, у вас те же самые так, данные, как... спасибо. А, да, Ольга, продолжайте, да. А, да, так вот насчет компании, компания взяла, к сожалению, исходя из менталитета украинского. Ну, вот я вам приведу такой пример. Приехала группа украинцев. Очень, кстати, хорошая идея была, и они э, решили организовать некое действие на площади Дам в Амстердаме. Но при этом нужно знать, что на площади Дам 99,9% туристов, то есть местного населения там практически нет. Поэтому вот эта акция хорошо задуманная, но, к сожалению, не принесла никаких результатов. Именно относительно голландской стороны. Да, еще такой пример, например, дебаты. Вот тут э, была упомянута э, одна из украинских организаций «Бранд не Украина». Организовали э, дебаты с приглашением, действительно, ну, скажем так, э, э, звездный коллектив приехал из Украины, но, к сожалению, были только э, те, кто «за». В основном были это украинцы, проживающие в Голландии, несколько голландцев, которые голосуют «за». А э, противников, то есть соглашения, для которых, по сути дела, должно было быть организовано это мероприятие для того, чтобы рассказать об Украине, их, по сути, там не было. Это вот это очень жалко. Вот такие моменты, их было довольно много, и очень жаль, что были такие моменты э, мы сами организовывали. Четыре дебата мы организовали с участием голландских парламентариев, с участием научных сотрудников университетов, в том числе у нас и присутствовали люди, которые были против соглашения. Цель нашей кампании была информировать. То есть мы не вели компанию ни за ни против, а именно информационная кампания. И было достаточно много людей, изначально, которые были против. А вот на последнее мероприятие мы пригласили также группу, группу, украинцев с презентацией об Украине. И было несколько человек, которые в конце презентации все-таки изменили свое мнение, голландцы. И сказали, да, вот вы знаете, мы побывали на некоторых ваших дебатах, посмотрели фильм о Крыме, то есть мы показывали еще фильм о Крыме, мы показывали фильм о культурном наследии Одессу и Харькова, и они сказали, вы знаете, вы нас все-таки переубедили, и мы будем голосовать за. Ольга, а вы голосовали сегодня? Да, конечно. За. Я пользуюсь этим не очень. Да, конечно, да. <связать> за? <задут? связать> вопрос даже неуместный. Я, в принципе, вот в Голландии, сколько я живу в Голландии, я очень скептически отношусь ко всяким выборам, потому что это чистая политика. И если бы речь не шла об Украине, то я бы, в общем-то, на эти выборы не пошла. Но поскольку это касается Украины, Украины и поскольку это такой важный вопрос, то я для себя изначально решила, что голосовать я пойду и буду голосовать за. Ольга, спасибо. Оставайтесь с нами.